Урэце прадстаўнікі сярэдніх і вышэйшых навучальных устаноў рэгіёна, якія месяцяць на кіруючыя пасады, сабраліся разам, каб пагуляць. У досыць неардынарнай форме творчая інтэлігенцыя планавала сваю работу падчас вучэбнага практыкума. падрабязнасці ў матэрыялі татяны болтуць. Першапачатковая задача абранне дырэктара па самых аб'ектыўных паказчыках: колеру вачэй, памеру таліі і наяўнасці акуляраў. Пасля назва каманды і нарэшце імітацыя рабочага працэсу, вырашэнне штодзённых задач і праблем.ё як у дзяцінстве. Як аказалася, у гульні гуляюць нават тых, хто меціць наірручыя пасады дырэктараў і іх намеснікаў, Але тут гуляюць выключна ў дзелавыя гульні. Форма гэта сёння досыць папулярная і эфектыўная. Хотим возобновить, показать, что этой формой можно пользоваться. Она очень эффективна, во-первых. Во-вторых, она дает возможность участия каждого члена коллектива в той работе, в определении перспективы работы учреждения, учебного заведения в данном случае. Поэтому это очень важно. Ведь человек гораздо интереснее участвовать в том, что он сам наметил. Такие семинары и практику мы проводятся регулярно при подтримке областного выконавчего комитета. Не в сухой форме лекций, а в выгляде таких вот тренингов. Важно, как человек, который придет на смену сегодняшним керовникам навучальных установ, был профессионал Каналом, а деловая гульня с этим и допомагаю вызначиться. Под час отбору кандидатов на керующую посаду даёт уявление, как будет поводить себе человек у команде и выращать проблемные пытания. Здорово, очень здорово. Мы от этой суеты, от бытности должны ну как-то отвлекаться, немножечко расслабляться. Игровые формы приемлемы не только для детей или до 20 лет людей. Но для таких, как мы, они тоже очень интересны, поучительны. И, как мы видим, очень активно люди принимают участие, потому что это действительно интересно. Оно потом мне поможет и в моей работе, потому что все-таки работа руководителя – это своего рода, такая ответственная работа, и без каких-то курсов, без поддержки здесь тяжело просто так вот быть, скажем так, самоучкой. Тетяна Болдус, Миколай Ковалю, областные новины, Брест.